Ребята, с вами я, Даня. Сегодня будет обзор на Доминатор 1, легендарный транспорт. Стоит он 100 тысяч. За 100 тысяч еще можно купить Тил-1, но, если честно, лучше его не покупать, а купить Доминатор 1. Хоть и Тил-2, не Тил-2, Тил-1, хоть и выдерживает больше скорости без деплоя, но он деплоится, во-первых, медленнее 9 секунд, и едет он тоже медленнее, чем Доминатор 1, да и вообще другие перехватчики. Ну, то есть Доминатор 1 у нас выглядит вот так вот. Выглядит красиво. У меня сразу появились воспоминания, как я на нем перехватывал. Но сегодня риск слишком высокий, поэтому в зависимости от торнадо я буду менять транспорт. То есть я могу поменять в любой момент на Тил-2, потому что торнадо реально могут быть слишком опасными, и Доминатор 1 просто не выдержит. Давайте перейдем к его характеристикам. Сейчас я где-нибудь на связь стану. Выдерживает он без деплоя 120 миль в час, а с деплоем выдерживает 165 миль в час. Деплоится, давайте посмотрим как. Сейчас выйдем на более светлую зону, где светят фонари. Особо, конечно, светит. Мы попытаемся. Деплоится он очень быстро, несколько секунд. Так, деплоится, просто опускается и задеплоился, все. Салон у него прикольно выглядит. Сиденье тоже, кстати, прикольное. Быстро. Поэтому, если вы накопили 100 тысяч, лучше купите Доминатор 1. Хоть он без деплоя выдерживает меньшую скорость ветра, чем Тил-1, но он будет гораздо быстрее, и деплоится тоже деплоится 3 раза быстрее. Кстати, забыл сказать, сколько он едет по дороге и по бездорожью. По обычной дороге он едет 100 миль в час, а по бездорожью 75 миль в час. А Тил-1 по обычной дороге 85 миль в час едет, по бездорожью 65 миль в час, и это очень мало. Точнее, очень медленно. Поэтому лучше покупайте Доминатор 1. Но если вы все-таки очень хотите купить Тил-1, то пожалуйста. Я не говорю, что Тил-1 это очень плохой перехватчик. Просто Тил-1 деплоится довольно медленно, 9 секунд, поэтому лучше купите Доминатор 1, потому что вы можете, например, перехватывать какой-то торнадо, вы просто можете не успеть задеплоиться, хотя это маловероятно, но все равно. Так, ну раз я сказал вам про салон, тогда будем и про его передний вид. Вот так вот он выглядит. Тут вот такая броня вся. Кстати, для бензина тоже укрепили. Сзади есть наклейка вот такая, это Доминатор переводим. Такие вот еще, не знаю, что это, выхлопы. Есть также вот такая вот, устройство, которое, или как оно там называется. Ну, если кратко, эта штука выпуливает зонты, но твиза тут нету такого. Ой, блин, твиза уже язык путается. Хелисити нету такого, поэтому это просто украшение. Тут еще у нас есть наклейка tornadovideos.net. Что там? Английский особо не знаю, так что не судите строго. И с другой стороны точно так же. Как я вам и говорил, риск очень высокий. Сам он высокий. Просто посмотрите на эту термодинамику. Это просто колоссальнейшие торнадо сегодня будут. Поэтому я буду в основном перехватывать на Тил-2. Ну, может, на Доминаторе 3. Так-то буду пытаться перехватывать на Доминаторе 1. Ну, какие торнадо будут, такие транспорты я буду. После F4 я буду уже менять
У нас шторм появился. После F4 я буду уже... Когда будет F4, буду уже менять на более сильный переходчик. Вот у нас по обычной дороге разгоняется 100 миль в час. Так, куда у нас шторм пойдет? Так, он пойдет, он направляясь прямо. Поворачивать, конечно. Здесь еще наверху есть такие вот, не знаю, шипы квадраты. Кстати, самое прикольное на переходчиках это то, что если ты даже поставил, ты все равно можешь зарабатывать деньги. В следующем видео я, может быть, покажу, как зарабатывать деньги. Два способа, но могу делать, и я буду делать отдельное видео, если вам скажу, как у меня друг произошел, я его не приглашал. Так, торнадо у нас уже F1. Недавно на карте появился. Ну, посмотрим, какой торнадо из него будет. Может быть, он сейчас такой слабенький. На самом деле, может быть, вообще мега огромным миссией. Но если вы увидите прям огромное торнадо, то оно не будет особо сильно, потому что я читал вроде. Давайте я остановлюсь. Сейчас тут даже заеду. Короче, если торнадо большие, то они, по идее, сила хода меньше. Сила меньше. То есть они слабее. Когда вот такие вот маленькие, они могут быть реально F5. Видите, этот торнадо прямо по радару проходится. Там уже, наверное, обломки летают. Ну, торнадо уже усиливается, так что будем ждать, пока он станет побольше. Пока он станет. Повторяю, если хотите со мной поиграть, я скину ник. В описании этого видео будет мой ник. Вы можете кинуть мне заявку, я приму. Я всегда онлайн. Не всегда, иногда бывало, это в ютубчике залипаю. Так, торнадо у нас уже становится гораздо шире. На радаре он F4. Я понял, что на этом доминаторе вспоминание, короче, F5 вроде перехватывал. Я не знаю, как меня не снесло, но там 160 с чем-то было. Конечно же, F4 был по скорости. Давайте посмотрим. Я по-любому F5 будет. Ну да, я же сказал. Просто немножко подвинуло у нас. А я буду брать силдор, потому что торнадо слишком опасный. Так, он у нас поменял траекторию. Вы меня сейчас, наверное, не слышите из-за чего. Ветер сильно сталкивается. Ничего себе, просто
ничего. Мы можем купить новый. Я не еду. Садимся. Это надо очень сильно. Немного пить. Мне кажется, сегодня будет еще мощная торнадо, теплая. Даже если это будет земля, вот это, хотя шансы есть. Это мне нравится сделать, когда сделали эти локальные. Все не куда сделали, а уже слабеет. Да, так, наверное, их разрывает. Но надежду не терять. Я не знаю, почему он вдруг вышел. Если что, это просто там челик там не зашел. У нас пока что не потерял силу. Хотя нет, все, изменение он расстарается уже. Ну, прикольно был переход, что вам скажу. 3-е место занимает по самым сильным торнадо, который я перехватил. 227 час. Ну, помните, у меня же есть видео под названием «Я улетел», потому что я там реально улетел, но выжил. Но если кто не посмотрел, можете посмотреть на профиле. У меня видео там. Сразу скажу, скорость ветра превысила 250 миль в час. То есть даже Т-2 бы не выдержал. Ну, смотрите, у нас появилась новая суперящик. Это значит, что это торнадо растворится. Посмотрите, тучи уже 60 миль в час. Представляете, насколько высокий риск? Я впервые такую самодинамику вижу. Ну что ж, будем перехватывать вот это торнадо, надеюсь, он тоже будет сильный. Торнадо у нас формируется, где-то на кружке суперячейка появится за картой. Извините, что пользуюсь Т-2. Я хотела, конечно, перехватывать доминатор но больницы вот такого торнадо доминатор просто не будет, он улетит куда-нибудь в космос. Так, вот у нас уже F1, он на карте. Если на всяком риске увидите такие торнадо, то знаете, есть шанс, что он превратится в песк. Точнее, очень сильно. Так, давайте подождем первую часть, а сейчас выйдет вторая.